Подожди, дай-ка оторви мне маленькую кулочку. Да, я не вижу. Эй. А мне фиолетово. Мы попросили меня. Мы такие факты. Можно кое-что второго? Это лично. Жарко. Арина встает, все встают. Кто у нас корреспондент? Корреспондент, кто у нас? Готовили что-то? Здравствуйте, дорогие друзья! Я рада приветствовать всех, и вас, дорогие ребятки, и вас, уважаемые взрослые, на нашей костровой площадке. Я надеюсь, что сегодняшняя наша встреча и наш костер, назовем его костром дружбы, никого не разочарует. А повод сегодняшней нашей встречи с вами – подведение итогов смены, которая называется «Здравствуй, лето». К сожалению, время быстротечно, и смена заканчивается, подводим итоги. Сегодня мы узнаем по вертикали успеха, какой отряд у нас набрал наибольшее количество баллов. Обязательно за них порадуемся и поздравим. А я хочу поблагодарить всех вас, дорогие наши дети, за вашу активную работу, за ваш позитив, за ваше хорошее настроение. Поприветствуйте себя. Смена «Здравствуй, лето» заканчивает работу, но каникулы у вас не заканчиваются. Впереди еще много летних веселых дней. Вас ждут новые путешествия, вас ждут новые знакомства, вас ждут новые приключения. Надеюсь, что эти дни, которые вы провели вместе с нами в нашем санатории Васильевское, останутся в вашей памяти. Почти 20 дней мы с вами вместе. А кажется, как будто 2 дня. А все потому, что жили мы с вами не скучно. Я очень желаю всем вам, чтобы вы оставались такими же веселыми, радостными и любознательными. Ну что ж, друзья мои, я немножечко хочу сказать вам следующее, настроить на такую нашу хорошую, добрую обстановку про огонь. Живой огонь обладает чудодейственной силой. Конечно же, когда огонь зажженный непосредственно самими людьми. Сейчас мы мысленно зажжем наш костер, он уже горит, но мы мысленно его зажжем от наших добрых сердец. А чтобы он разгорелся, передадим тепло и доброту друг другу. Предлагаю всем, и взрослым, и детям, кто вместе с нами сегодня на костровой площадке, взяться за руки. Возьмите за руки и почувствуйте тепло рук своего соседа, своих друзей. Теплоту и доброту. Ну что, сработало? Сработало. А сейчас все вместе повторим с вами речевку. Пусть разгорится сердце мое. Все вместе. 3-4. Пусть разгорится сердце твое. Чтоб душа была светлая, чистая. Чтоб разгорелась искра чистая. Ну что ж, замечательно. Аплодисментами еще раз поприветствуем друг друга. И я хочу напомнить, что это наша одна из добрых традиций приветствовать друг друга. И сейчас я хочу предоставить слово отрядам. Первому отряду вам слово, а мы вас будем приветствовать.
музыкальный подарок всем нам. А мы поддержим первый отряд. Отряд «Дружба». Спасибо, ребятки. Приветствуем первый отряд и воспитателя Надежду Владимировну. Так, слово предоставим сейчас третьему отряду. Нет, мы... Улицы всегда заводим мы ребят. Наш отряд. Ох, набрались, чувствую, сил. Третий отряд. Хорошие голоса у всех. Приветствуем третий отряд, отряд заводилы и воспитателя Ольгу Сергеевну. И наш музыкальный подарок, дорогие друзья, всем нам. Это что-то не то, вы перепутали. Ничего. Давайте поддержим третий отряд. Они уже готовы. Это даже музыка немножечко переживает, что мы с вами расстаемся. Просто мы маленькие звезды, ой, вместе с нами танцуй, вместе с нами все знаем движения, снимаем напряжение. Ай, будет круто, ай-яй, будет круто, эй! Можно танцевать, можно отряды, можно поддержать и потанцевать. Спасибо. Прежде чем я предоставлю слово Кока-Кола, я очень хочу, дорогие ребята отряда, к вам обращаюсь, чтобы вы дружными аплодисментами поприветствовали детей и родителей, которые живут 1, 2, 3, 4, 5 корпуса. Вот сегодня с нами самые активные, самые любознательные. И мы вам благодарны, что вы сегодня вместе с нами. Аплодисменты детям, которые приехали к нам на лечение вместе с родителями, сопровождающими. Мы рады вам. Ну и слово для приветствия отряду Кока-Кола. Наш отряд!
Кока-кола! Наш девиз! Мы, ребята, Кока-кола, жить не можем без прикола. Ваш музыкальный подарок, ребята. Вместе мы своих поддержим, мы сильны своей надеждой. Кто с отрядом, тот и с нами, с Кока-кола и с друзьями. Наша жизнь игра, второй отряд мы с тобой всегда. Наша жизнь игра, второй отряд мы с тобой всегда. Соберемся поскорее, с каждым мигом мы сильнее. Нас горит победы пламя, как болеешь вместе с нами. Наша жизнь игра, второй отряд мы с тобой всегда. Нужна поддержка трибун. Наша жизнь игра, второй отряд мы с тобой всегда. Приезжайте в Васильевское. Вместе мы сила! Спасибо, мои дорогие, спасибо. Настроение хорошее? Хорошее. Продолжаем нашу встречу на Костровой площадке. Я действительно вижу ваши улыбки, и мне приятно с вами общаться. А сейчас я приглашу к себе совет санатория. Так, мои помощники, они честно, добросовестно работали на протяжении всей смены, были моими помощниками Валентины Александровны. Так, подходите, не все, не вижу. Вот они наши самые активисты. Наши замечательные дети. Поверьте мне, друзья мои, каждая смена оставляет о себе память. Каждый из вас запоминается вашими поступками, делами. Кто-то самая яркая звездочка на нашей сцене, чему мы очень рады. Ну и вот ребята, конечно, которые контролировали, вели работу на протяжении этих 3 недель. Я еще раз вам хочу напомнить, что председатель совета санатория у нас Ксюша. Ксюшенька, где ты? Я вот тебя еще поприветствую. Вот она со мной рядышком. И я растерялась. Вот она, замечательная девочка. Ответственный за спорт Илья у нас. Вот, посмотрите, какой замечательный парень. Ответственный за культурно-массовую работу у нас Машенька. Ответственность за чистоту и порядок был контроль еженедельно. Дети нам об этом говорили на новостях. Наша Катюша и ее помощники Саша и Андрей. Вот они, наши замечательные дети. И сейчас я им предоставлю слово. Тебе, Ксюш. Да. Здравствуйте, я всех поздравляю с закрытием смены. Для кого-то это может быть и хорошо, но я думаю, что таких мало. А большинство, я думаю, то, что даже, может быть, будут плакать завтра. Да. По поводу общих итогов на течение всей смены хочу сказать одно. То, что все молодцы, все очень старались. И, то, что если какой-то отряд выиграл, это не значит то, что другой проиграл, да. Все молодцы, все очень здорово постарались, но результаты таковы. С результатом 59 баллов первый отряд занял 3-е место. С результатом 62 балла 3-й отряд занял 2-е место. И с результатом 71 балл победил 2-й отряд. Спасибо, Ксюшенька. А я хочу напомнить, друзья мои, как зарабатывали дети баллы. Первое – это поведение. Первое, основное. Далее, 2-й пункт – участие в общесанаторных мероприятиях. 3-е – спортивные достижения. И 4-й пункт – инициатива. Вот в этой смене действительно хочется отметить инициативу 2-го отряда. У них много было предложений, было доказано, и это проявили в жизнь вместе с отрядами. Правильно я говорю? Правильно. А мы вас все поддержали. Не главные результаты. Еще раз хочу повторить. Главное, что мы вместе. Главное, что мы понимаем друг друга, и нам легко общаться.
Спасибо всем. Все молодцы. Сейчас я хочу еще пригласить к себе корреспондентов от каждого отряда. Ну-ка мы посмотрим, все-таки мы с вами неделю не общались и не знаем, как живет отряд. Прошла неделя с 10-го, сегодня 17-е. Так, идут ко мне корреспонденты первого отряда. Давайте предоставим им слово. Так, это у меня Даша и Даша, правильно? Корреспонденты первого отряда. Ну, расскажите, как вы эту неделю поживали? Есть ли у вас какие-то интересные новости? Грустили вы или было вам весело? Договорились? Нам было очень весело, и когда мы после дискотеки пришли, некоторые не ходили, то Тимофей построил огроменную стену из карт. Это было очень странно, она очень длинная и высокая. Так, вы весело поживаете. Вот, Дашенька, ты что-нибудь расскажешь? Ну, а на прощание всем ребятам что-нибудь скажите, первый отряд. Я хочу сказать то, что чтобы вы, если вы когда-нибудь еще приезжать, Девочки волнуются, переживают. Я поняла их мысли. Им очень хочется, чтобы мы опять все встретились вместе. Спасибо вам, спасибо. Так, слово хочу предоставить корреспондентам третьего отряда. Два Андрея у меня, пожалуйста. Ну, здравствуйте. Мы снова вместе. Мы хотим рассказать на этой неделе сначала новости спорта. Мы играли со вторым отрядом в лапту и в первом матче проиграли со счетом 52-32. Но мы взяли реванш, это было очень глупо, и проиграли со счетом 63-24. Мы играли со вторым отрядом в футбол, но первый матч закончился со счетом 5-5. Но второй отряд во втором матче мы проиграли со счетом 3-0. Кстати, в столовой стали кормить вкуснее, чем на прошлой неделе. Вкусные сосиски в тесте и макароны с котлетой. Или что там у нас было? Забыл. Спасибо, Андрюшенька. Это Андрюша, друзья мои, подрос, и на этой неделе ему питание понадобилось больше для того, чтобы он вот так прекрасно выглядел. Спасибо. Андрей, твои пожелания? Вечером у нас можно у женского туалета услышать песни. «Мама, Люба, давай». Девочки выходят из душа и начинают друг друга обливать с криками: «Мама, Люба, давай». Но и у мальчиков это не получается делать спокойно. Они кидают мочалку на пол, давят на нее и кричат: «Полный газ!». Спасибо. Скоро не только мама Люба, мама Нина, мама Таня будет вас контролировать. Спасибо второму отряду. Хочу предоставить слово корреспондентам второго отряда. Спасибо, ребятки, спасибо. Мы еще с вами пообщаемся, у нас вечер не заканчивается. Привет, Васильевская. У нас все хорошо практически, только уже стали многие люди уезжать. Мы очень печалимся об этом все. Также как-то в конце смены много кто заболел. Один из наших корреспондентов попал в изолятор. Мы желаем никому не болеть. Спасибо. Мы расстаемся, девочки, для того, чтобы встретиться вновь. Хочу предоставить слово спортивному комментатору, ответственному за спорт, вот такой замечательный Илья. Пожалуйста. Всем привет, это новости спорта. За прошедшую неделю, в отличие от позапрошлой, прошло много интересных спортивных событий. Почти что каждый день радовал нас каким-нибудь спортивным соревнованием. Во вторник проводились веселые старты между вторым и третьими отрядами. Сначала повел третий отряд со счетом 2-0, потом собрался второй отряд после еще одного проигрыша, и все-таки победил. Ситуация накалялась. Старший отряд выиграл еще одну гонку, оставалось сравнять счет, но этого не случилось. Местами были спорные моменты, но наперекор всему третий отряд принес своей команде 5 очков за победу 5-3 над самым старшим отрядом. В среду, в четверг, в пятницу было тоже много интересных спортивных событий. В среду и четверг мы играли в лапту, в среду
мы соревновались, второй отряд соревновался с этим отрядом. Было очень весело, мы их победили со счетом 52-32. Да. Второй отряд победил, за что мы их поздравляем. В четверг состоялся матч-реванш. Третий отряд попросил у нас реванш. Мы, конечно же, не отказали. Как сказал Валерий Васильевич, мы играли в этот раз лучше, чем в первый раз. Закончился матч со счетом 62-34 в пользу второго отряда. В субботу и воскресенье состоялись футбольные матчи. Мы в субботу, второй отряд играл против команды «Санатория». Матч завершился в ничью со счетом 5-5. Это не футбольный счет, но мы играли как могли. Мы решили сделать еще один матч. В воскресенье второй отряд победил в ответной игре со счетом 3-0, за что мы их и поздравляем. И я решил в этот раз подытожить тем, какой отряд самый спортивный был на этой неделе. И вот что я подвел. Самым спортивным отрядом стал второй отряд, за что мы их поздравляем. Давайте похлопаем. Они на этой неделе набрали 19 очков. Третий отряд набрал 11, а первый вообще ничего. На этом все, я передаю слово Надежде Алексеевне. Первый отряд обязательно наберет, вот немножко подрастут и обязательно наберет. Из репортажа я поняла, и надеюсь, вам всем понятно, что дети живут не скучно, весело, на первом месте спорт, много спортивных детей, столовой стало вкуснее кормить, потому что дети подросли и стали больше есть, больше у них проявилось активности. Ну и, так поняла из репортажа, это какой у меня отряд? Второй? Или кто у нас намылся? Намылся перед домом в конце смены с песнями. Так что все у нас замечательно. Мы продолжаем нашу встречу. У нас, друзья, концертная программа в честь вот такого нашего вечера. Но грустить не будем. Еще раз повторяем, мы расстаемся, чтобы встретиться вновь. Я приглашаю Валентину Александровну. Добрый вечер, Васильевская. Добрый вечер, дорогие родители, воспитатели и, конечно же, наши дети. Сегодня у нас праздничный день, но в то же время немного грустный. Всю смену мы жили с вами как одна дружная семья. И вот время пришло расставаться отрядом. Но давайте не будем грустить. У вас появилось много новых друзей, за смену вы многому научились, а впереди у вас веселое, задорное, звонкое лето. Нет ничего лучше для ребят, чем солнце, речка и веселая песня. И открывает нашу концертную программу. Встречаем второй отряд. Катерина Лешукова, 13 лет, песня о хорошем настроении. Я приветствую тоже второй отряд. И когда дети приветствовали друг друга, так скромно стоит у меня Елена Геннадьевна, воспитатель второго отряда. Замечательный воспитатель. Я хочу, чтобы вы ее поприветствовали. Извините, Елена Геннадьевна. Спасибо, много было сделано. Замечательный воспитатель. Пожалуйста. Если вы, нахмурясь, выйдете из дома, если вам не в радость солнечный денек, пусть вам улыбнется, как своей знакомой, с вами вовсе не знакомый встречный паренек. И улыбка, без сомнения, вдруг коснется ваших глаз. И хорошее настроение не покинет больше вас. Если вас любимый часто тот, кто любит, ссорится зазря, вы в глаза друг другу поглядите лучше всяких слов порою взгляды говорят. И улыбка, без сомнения, вдруг коснется ваших глаз. И хорошее настроение не покинет больше. Они отступают, ребята.
пребывания в санатории. Так ли это? Не слышу. Не слышу. А увы, к сожалению, можно надеяться теперь, что только в следующем году в таком же составе вы будете рядышком сидеть плечо к плечу у костра. Следующий музыкальный привет. Второй отряд. Встречаем Максим Матвиенко, 12 лет, и Ксюша Шувалова. Песня «Если хочешь остаться». Останься просто так, пусть тебе приснятся сны от теплых берегов. Давно забылась, а ты еще в гостях. Думаешь остаться, так останься просто там. За долгие месяцы гитару давно позабыли на лестнице, и ей уже не хочется песен. Нет, еще не пора, постой, не уходи. Будь со мной, пой со мной, поговори со мной. Возле порога обернись. Город сегодня промокнут, шум на улице смогут. Ты придешь домой, под замок отвечать. Целуя окна, заливая печаль. Нет, еще не пора, постой, где ты слова, фразы, все, что не сказано, нагло уходит, сжигая мосты. С тобой останется тот, кому улыбаешься ты. Все мелодии спеты, стихи все куплеты, поэмы написаны, теории истины. То, что описан, остается лишь слово. Я хочу быть с тобой, жить, прожить с тобой, жить, любить с тобой, жить любимым тобой, каждый день жить, делить с тобой, приходя домой, заправляя постель, жить, дарить с тобой, обожать наши видения, сравнивать снова. Мелодия тебе, может быть, напоешь на взгляд. Просто вернись, хотя. Может быть, эта музыка послышится тебе во сне. Может, вся эта история рассказана. Может, это ветерок моей губы останься просто. Пусть тебе приснятся сны от теплых берегов. Давно тебе в другой район. Шептаться утром что-нибудь соврет. Если хочешь остаться, останься просто так. Сможем выгружаться вдаль на белых лошадях. Пора распитаться и что-нибудь забыть. Придется возвращаться и нечаянно уснуть. Хочешь остаться, останься просто так. Пусть тебе приснятся сны от теплых берегов. Давно забылась, тебе другой район. Что-нибудь соврет. Если хочешь остаться, останься просто так. Сможем мы умчаться вдаль на белых лошадях.
подружки Ира Афанасьева, Аня Колдина и Саша Нефедова. Аплодисменты. Чтобы в ссоре разнимала, двух других всегда одна. Только помни, мы скоро, хочешь веры не верь, где была одна лишь ссора, трое больше их теперь. Стой, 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 что за заварушки? Ой, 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 мы же три подружки. Ой, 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 мы же три подружки. И никак не вдруг дружки. Стой, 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 что за заварушки? Ой, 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 мы же три подружки. Ой, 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 мы же три подружки. И никак не вдруг дружки. Вот Билан, такое чудо. Вот Билан, один отстой. Фабрики я новой буду. Ага, сцену подметать не стоит. Буду как пройдет. Подскочить до потолка. Эй, девчонки, прекращайте. А мы не начали пока. Стой, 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 что за заварушки? Ой, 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 мы же три подружки. Ой, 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 мы же три подружки. И никак не будем без дружки. Стой, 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 что за заварушки? Ой, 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 мы же три подружки. Ой, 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 мы же три подружки. И никак не друг без дружки. На себя бы посмотрела. А тебе какое дело? На тебя мне нету дела. Да чего ж ты так хотела? Это ты чего хотел? Я гляжу, тебя задело? Я вообще в углу сидел. Мы подело непростое. Три подружки, перебор. Никуда идем мы трое. Не обходится без ссор. Мы синхронные не в этом. Только главное. Вместе мы зимой и летом, вот об этом и поем. Стой, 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 что за заварушки? Ой, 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 мы же три подружки. Ой, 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 мы же три подружки. И нам на друг без дружки. Стой, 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 что за заварушки? Ой, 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 мы же три подружки. Ой, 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 мы же три подружки. И нам на друг без дружки. Стой, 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 что за заварушки? Ой, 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 мы же три подружки. Ой, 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 мы же три подружки. И никак нам друг без дружки. Стой, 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 что за заварушки? Ой, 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 мы же три подружки. Ой, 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 мы же три подружки. И никак нам друг без дружки. Браво, девочки, подняли настроение. Друзья мои, дорогие наши дети с отрядов, отдохнули, конечно, вы отлично. Сил набрались и ума, стать здоровыми старались, помогали доктора, повара кормили вкусно. Знаете толк теперь в еде? С Надеждой Алексеевной побывали вы везде. К сожалению, ваше время пролетело, как звезда. Этот санаторий не забудьте, ребята, в своей жизни никогда. И следующий музыкальный номер встречаем. Лиза Куприянова, город Чита. Песня «Колокола». Бьют часы на старой башне, провожает день вчерашний, и звонят колокола. Провожает день вчерашний, бьют часы на старой башне. Буден, буден, даль светла, но часов, как ключик золотой. Переут
сейчас, ребята, если есть желающие, можно приподняться, притопнуть и прихлопнуть, потому что мы встречаем танцевальное трио. Приветствуем девочек. Надя Шарпай, Ира Афанасьева и Саша Нефедова. Время стоять у руля. Время, время стоять у руля, время сказать прости. Время прошло не зря. Спасибо, девочки, и вам за хорошее настроение. Друзья мои, а кто знает, наш санаторий Васильевская находится возле какого военного городка? Чем он прославлен? Кубинка. А какие самолеты? Стрижи. Еще что? Витязи. Молодцы, ребята. Это знаменитая авиабаза Кубинка, где на самом деле наши знаменитые группа пилотажная Стрижи и Витязи. Мы очень гордимся ими. И продолжает наш концерт Саша Безуглый, третий отряд, с песней «Первым делом самолеты». Уважаемые взрослые, поддержим его. Мы друзья перелетные птицы, только быть наш совсем не хорош. На земле не успели жениться, а на небе жены не найдешь. Потому что мы пилоты, небо наш родимый дом. Первым делом самолеты, ну а девушки потом. Нежный образ в душе приголубишь, хочешь сердце навеки отдать. Нынче встретишь, увидишь, полюбишь, а на завтра приказ улетать. Потому что мы пилоты, небо наш
решили, друзья, не влюбляться даже в самых красивых девчат. Потому что мы пилоты, небо наш родимый дом. Первым делом самолеты, ну а девушки потом. Потому что мы пилоты, небо наш родимый дом. Первым делом самолеты, ну а девушки потом. Уважаемые, погода нас немножечко подводит, но пока Андрей Павлович велит, будем веселиться. Так. Погода расстроилась. И сейчас будем встречать дуэт наших девочек с корпусов. Сейчас, минуточку. Это Вика Леонтьева и Юля Забалуева, 9 лет, город Москва. Приветствуем. Пожалуйста. Вам нужен ваш пакетик? Пакетик пожертвуете? Спасибо, девочки. Какие у нас замечательные, талантливые дети. Приезжают к нам в санаторий Васильевский. Только к нам. Давайте девочек поприветствуем аплодисментами. Несмотря на погодные условия, мы веселимся, и мы поем, у нас хорошее настроение. Пришли минуты расставания. Не будем даже сначала, одну даже, нет. Должно когда-то. Одна сначала. Иначе и не может быть. Но мстить мы не будем. Мы продолжаем нашу встречу, наш вечер. Музыкальная программа продолжается, но уже можно подойти и пожарить сосиски, хлеб. То есть отдыхаем. Музыка, и мы жарим сосиски. Вот так мы проведем вечер. Встречаем. А потом пойдем на ужин, Валентина Александровна, минуточку. А еще у нас сегодня и прощальная дискотека. Не забывайте, в танцевальном зале 19:45. Мы всех ждем. Итак, слово Валентине Александровне, нашей уважаемой, пожалуйста. Встречаем Ксюшу Шувалова, второй отряд, песня «Замыкая круг». Сейчас палки едят, я тогда вот это так, девочки жарят, потом... До сих пор на них.
В чем секрет простых Так пожарили, снимите на крем. Замыкая, ты назад посмотришь вдруг, там увидишь фокусы, сияющих нам свет. Пусть идут дожди с деревьев, обещал прогноз, то света знает. Но в садах я ждем собой. Замыкая круг, ты назад посмотришь вдруг, сияющих нам след. Прошлых бед от них не жди, камни пройденные дороги, свет пробит простор. И если солнце на ладони, и если сердце в звуках тонет, ты потерян для обычных дней. Полночь, и звезда спешит на помощь, возвращая в дом к тебе друзей. Замыкая круг, ты назад посмотришь друг, сияющих нам след. Пусть идут дожди прошлых лет. Свой мотив у каждой песни, свой мотив у каждой птицы, свой мотив у неба и земли. Стирает время лица, нас простая мысль тешит, мы слышать музыку не смогли. Друзья мои, но мы продолжаем. Немножко тоскливо. Сегодня у нас музыкальные номера, но, увы, это был выбор ребят. И следующая музыкальная композиция. Встречаем Садыкова Настя с песней из легендарного кинофильма «Титаник». Я не хочу. Ну, пожалуйста, ну, на отварной, горячий прям. Ну,
3. Чтоб жили все в любви и в мире. 4. Чтоб никогда не унывать. 5. Друзей, чтоб было всем не счесть. 6. Чтоб тепло дарили всем. 7. Чтоб урожайной была осень. 8. Что хорошо все будет, верить. 9. И, наконец, побольше добрых песен. 10. Встречаем наше уже известное всем трио. Ирина Афанасьева, Аня Колбина и Саша Нефедова. Песня «Косолапый дождь». Поздно, на улице идет дождь. Я стою у окна, жду маму. Она задерживается. Но я все равно еду. Ну не видно? А еще будет костер с кашей, там будет костер, костер безменный с кашей. Да? Ладно, главное детям настроение и все. Ну да. Ну дождь, конечно, ну ладно. Первый пойдете на улицу, это мы дети пропустили отряд. Всегда мама знает, что они идут, что хотят зайти. Семья, это бабуля. Она с пакетами чуть-чуть. Она все знает. Я себя объела, что нужно на что носить. Вот я стала нужно носить. И растет делать. Слушай, вы не помните, на улицу, да, тут не доедят. Сколько раз сталкивалась. Вот я про это не переживаю. Сейчас вот он допоет и все. Это больше часто. Ну, вот подожди, это жизнь на начале. Ну, если что-то получится, может, пусть уже не так эти хотят. Ну, только завтра. Ну, ладно. Два осталось, в тоненький костер. А, костер? Да. А тот не нужен? Вот пока вот, если говоря, ну, вот именно плата, постарайся, если получится. Конечно, я завтра сделаю. Ну, и все. Ну и все, Господи. Спасибо, уважаемые. Я знаю, ребята...